Которые, ну, вот, не лепят росты на здоровые, надевают, а потом коронку подкачивают и используют. Таким способом лучше любят сказать. Но это лучше очень, потому что нервы берут, они будут извернёртые, они потом болеть будут. Страшно, конечно.
получает, то назначается таможенный расход. Процедура долгая и кропотливая. На одном из таких мероприятий мы побывали. Этот досмотр назначен заявлен был только брусок, а по факту находился также